Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Ну еще раз здравствуйте, с вами вновь я, Костян, канал «Это не диалоги о рыбалке». Фух, маленько припотел, парит у меня тут все. На 180 дырку пока пробурил по самую ручку. Охренел просто. Хорошо, хоть лед сухой попался. Мы с вами на вечернем налиме. Время 19:00. Будем начинать контачить. Рыбачить будем, как обычно, на конус. Кусочек ерша. Сейчас подъехал у Лехи, нашего маленького блогера. Отжал пару ершиков. Он сидит чуть выше. Метров, наверное, 500. Тоже сел там, поставил камеру, свет. Виктор вчера ходил на разведку. Неплохо у них поклевало. Ну как неплохо, на двоих 7 штук выдернули. Как бы вроде неплохо, налимы хорошие. Килограмма по 4 такие. Один маленький был. А так в основном крупные. Что-то вот я, времени у меня хватило, успел. Как раз прям впритык успел. Витя говорит, начало клевать в 7 часов. Вот я как раз успел расположиться к 7. По-дикарски сегодня, без всякого подогрева. За бортом уже минус 20. Глубина здесь не знаю какая, вообще в первый раз на это место село дошло. Вроде так навскидку метров 6-7. Потом посчитаем. И все, начнем рыбачить. Тут сейчас располагался, понял, что как обычно я что-то дозабыл. В торопях забыл, блин, запасную батарейку. Так что не знаю, успею я что-то снять или нет. Но если за полчаса что-то клюнет, тогда вы это увидите. А если не клюнет, то, думаю, камера замерзнет уже. Смотри, что если, смотря по моему конусу, его практически не стаскивает, значит течения здесь ни хрена нет. Не знаю, угадал, не угадал. У Витя вчера вообще вон они в начале на спуске рыбзавода там в Курье сидели. Как бы там обычно вообще не рыбачат там. Редко клюет. Но сейчас у налима уже такой жор после икрометной начинается. Так что может и здесь повезет. Там речнее. Смотрю, народу тоже много расположилось. Контачат. Кто еще только ставится. Сзади меня выше получается. Бережнее еще большую палатку ставят. Тоже люди. Народ съехался поконтачить. Ага, сегодня. Ветра нету. Зашевелись. Плохо, что прокладно. И плохо, что вот так будет парить. Камера вроде маленько через пар лучше пробивает, чем взгляд. Так что будем надеяться, что вам все видно. Да видеть тут особо как бы и нечего. Кивка на удочке нет. На налиме. Так что все вот так по жесткому. Как обычно с нами наша удочка деревянная из дуба. Дуба Шимана. Леска 0,8. Ну и конус уже видели. Посмотрим, повезет, не повезет. Думал, не успею сегодня. Ну, как раз вот прям в аккурат все успел. Друзья, полчаса, пока не поклевки. Не знаю, или то, что погода меняется, или в этом месте позже подходит. Хрен его знает. Да, вчера они рыбачили, тепло было, минус 10. Снежок валил, ветер дул. Сегодня он на морозик повернуло. Резко. Ждем. Ждем, пока не отчаиваемся. Всего полчаса. В расчете у меня пара часов. Больше 2 часов точно сидеть не буду.
Сделали с Саней большое ТО снегоходу перед весной, перед забегами. Получается, сменил ремкомплекты обоих вариаторов. Сейчас все, шум ушел. Греметь все перестало. Тишина, спокойствие. Получается, заменил ремкомплект стартера. Заменили направляющие пружин подвески. Стерла уже их. Замена резинок рулевого вала. И один хомут на валу лопнул. Тоже заменили. Что еще меняли-то, блин? Не помню. Подвеску шприцанули. И как бы вот так по мелочи, а в 40 тысяч обошлось. Вся мелочевка это теперь очень дорого стоит. Я думал, вообще рублей на 25 выйдет максимум. Но, блин, Саня прайс по запчастям свой подбил. И вышло 38 700. Считай, 40 тысяч. А, еще эти поменяли. Подушки под передними стойками. Тоже там все разбило. Втулки еще менять надо. Втулок у него в наличии не было. Пришлось оставить старые. Уже выработка на них тоже есть. Маленько начали болтаться. Ремкомплект, считай, стартера только больше 11 тысяч вышел. Дороговись все стало капитальное. Надо еще как-то это добраться. Топливный модуль вытащить. Там фильтра посмотреть, почистить все. Продуть, промыть. Сейчас в баке бензин подвыработаю, чтоб не сливать. Потом залезу, все почищу там. Где же ты налил-то? Где удар в руку? Витя говорит, вчера он прям вяленько брал. Ну, щупал, потом бац, говорит, все равно схватит. Прохладненько чувствую, я долго все равно не высижу, потому что пропотел капитально. Пока эту лунку здесь пробурил, пока расставился, пока выкопал яму под палатку. Снега до хрена, блин. Так бы бура вообще не хватило. Ждем, надеемся и верим, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Сопливый наш налимчик. Щупает, друзья. Кое-как прям пощупал. Вот падла такой. Давай уже там нацеливайся, блин. 2 раза чик-чик щипанул. Не хочет. Ладно, ждем дальше. Еще пара буранов подошла, рядышком встают. Есть поклевка, друзья. Маленький. Разведчик. Глубина меньше, чем я думал. 4 метра.
есть контакт. Сосулька, блин. Поклевка была слабенькая такая. Опа, еще раз брал. Щупает, блин. Опа. Давай. Ой, хорош. Как пробка вошел, блин. Ой. Пятерочек. Ладно, сразу свежую сделаем. Че, долго, блин, сомневался. Запарил все. Фух. Что-то так сложно пролазил, блин. Больше метра. Фух. Бураны уже разъезжаются помаленьку. Слышно. Уже, по-моему, третий ушел. Прохладно на улице. Без палатки сидеть. С палаткой тоже не жарко. Без отопления. Ладно, друзья, буду заканчивать рыбалку сегодняшнюю. Сейчас жена налимчика разделает. В вакуум запакует. И поедет этот налимчик в Красноярск. Во флагман. На днях еще выберусь. Так что, Серега, ожидай. Скоро привезет тебе налимчиков и еще вкусняшек. Что-то я уже, блин, подстыл. Уже чувствуется, что не 20 ни хрена. Народ разъезжается. Может, тоже не клюет. От 0 ушли, и то хорошо. Пара поклевок уже замечательно. Подъеду, может, Леха сидит, может, домой поедет уже. Он пешком пришел. Далековато ему.
Ну что, всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. И до встречи на реке. Говорю, может, на днях выберемся. Порыбачим. Давай, напоследок бахни. Не хотит. Ладно, поедем домой, все хорошо. Блин, все застыло. Так, смотаем. Такой, блин, вкусный ёрш. Сам бы ел.